В эфире Абхазского телевидения информационный выпуск Амшикшара. Здравствуйте. Перспективы сотрудничества Абхазии и Приднестровья, а также вопросы, представляющие взаимный интерес, были обсуждены сегодня в правительстве на рабочей встрече вице-премьера Романа Шоа с делегацией правительства Приднестровской Молдавской Республики, которая прибыла в нашу страну с официальным визитом. В составе делегации зампредседателя правительства ПМР Алексей Цуркан и министр экономического развития Сергей Абалоник. Об этом сообщает пресс-служба правительства республики. Вице-премьер Роман Шоа отметил, что наши страны уже взаимодействуют по новым направлениям. Шоа выразил надежду, что и дальше будет продолжена такая же динамика взаимоотношений. Как подчеркнул на встрече заместитель председателя правительства ПМР Сергей Абалоник, Приднестровье и дальше планирует развивать двустороннее взаимодействие. До начала летнего сезона осталось чуть более 2 месяцев. Как готовится главный курортный центр страны к приему отдыхающих? Наша съемочная группа побывала в городе-курорте Гагри. Гагра – один из красивейших и востребованных туристами уголков Абхазии. Новые частные гостиницы здесь появляются как грибы после дождя. Это, конечно же, радует. Но как живут простые горожане? С какими проблемами сталкиваются ежедневно? Как и во всей республике, основные проблемы связаны с перебоями в энергоснабжении, состоянием водопровода и канализации городских улиц. Детям тоже негде нам играть, хоть детские площадки рядом были. Вот поколение маленькое растет, а Никто об этом не думает. Строятся гостиницы, дома, а насчет детей нет. Мусор, чтобы город был чистый, чтобы люди смотрели и радовались. С первым долгом вот это, когда все будет прекрасно, когда чистота и порядок, и люди сами захотят дальше сами продолжать. Когда мусор лежит, я увижу, я буду курить, я туда же брошу. Когда чисто, я же не брошу, мимо пройду, где-нибудь на мусор ящик положу. Вот это с этого надо начинать. Но мы думаем, сейчас я лично думаю, и многие думают, горожане все выбрали на нового мира, достойного считаем. Посмотрим, пройдет время, все покажет. От Старой Гагры до так называемого района кемпинга в рамках инвестпрограммы на 2017-2019 годы идет укладка новых канализационных магистральных труб. Вот почему практически по всему городу перекопаны улицы, что, естественно, создает проблемы передвижения по городу. Работы будут проводиться в несколько этапов. Первый этап должны завершить до начала курортного сезона. От Старой Гагры до кемпинга это весь город надо перекопать, уложить новые трубы. Это сложная работа. Параллельно еще этим по инвестиционной программе идет постройка новых очистных сооружений. Где Пицунский мост, там у нас были старые очистные сооружения, которые тоже в ужасном состоянии. Мы туда качаем, и город Пицунда качает туда, и Гагра качает, и Пнари туда, фекалии все попадают. Ну, они там очищают, стараются очищать кое-как, и потом у нас труба идет где-то 1,5 километра в море. То есть уже более-менее очищено. В городе идут работы по улучшению водоснабжения. По предыдущей российской инвестпрограмме построены 3 бассейна, установлено 5 насосных станций, проведены водопроводные магистральные трубы. Сейчас идут работы по укладке разводящих труб. По завершению всех работ проблема водоснабжения города Гагра будет полностью решена. В программе турецкой компании построен. Таких у нас 3 бассейна разных размеров. Вот этот бассейн 4000 кубов. Это, чтобы всем ясно было, это где-то 160 цистерн железнодорожных воды. Это на город, на половину города хватает. Этот бассейн будет оборудован автоматическим режимом, то есть все насосные станции, которые подкачивают к насосу, они будут отключаться автоматически, включаться. Я думаю, на день нам хватает воды этой. Вот сейчас продолжаются работы по инвестпрограмме. От бассейна должна идти труба в город. Это разводящая сеть, которая будет сложности, правда, в горных условиях. Здесь надо копать глубина, чтобы она самотеком и шла. Полным ходом в Гагре идет строительство первой средней школы. Рабочие здесь трудятся в 2 смены, в каждой по 60 человек. Строительство школы должно закончиться в 3-м квартале 2019 года. На эти цели из инвестпрограммы выделено 357 миллионов рублей. Новая школа сможет принять 700 учащихся. Работы ведутся интенсивно, без остановки. Работы по основанию
Бетонные работы уже фактически заканчиваются по 3 корпусам. Начинаем заниматься кровлей, заполнением между колоннами, блочные. В знаменитом Приморском парке города в рамках инвестпрограммы также идут восстановительные работы. Очищаются пруды, восстанавливаются фонтаны и каналы, соединяющие все 5 водоемов. Предусмотрен ремонт архитектурных объектов и облагораживание ландшафта. Территория парка составляет около 115 тысяч квадратных метров, на которых сохранилось примерно 200 разновидностей растений. Раньше же здесь произрастало более 400 видов уникальных растений. Одним из острых вопросов не только в Гагре, но и во всей республике является проблема вывоза мусора. В конце прошлого года район получил 6 машин мусороуборочной техники. Как говорят коммунальщики, новые машины станут хорошим подспорьем в преддверии курортного сезона. Комбинат по благоустройству города, 2 техники мы получили, 2 новые машины. А по району всего 6 машин получили. Вот Цандрепш, Лидзава, Пицунда и поселок Бзып. Спасибо, естественно, большое за эти машины. Ну а все остальное, опять же, мы должны, естественно, сплотиться. Мы должны знать, что обязательно надо будет платить свои коммунальные услуги. И, естественно, поддержка республики нам необходима. Вот мы сегодня ездим, вы это все прекрасно видите. Своими силами мы не все сможем сделать. Чуть более 2 месяцев осталось до начала курортного сезона. Как мы убедились, в Гагре не сидят сложа руки, но и проблем тоже немало. Руководство района надеется на помощь правительства в решении наиболее серьезных вопросов. По городу увидели, ведутся по инвестпрограмме нашими силами определенную работу по прокладке водоснабжения труб, канализационных труб, мусор убирается, но при этом не стоит скрывать те сложные проблемы, которые перед нами стоят. И мы надеемся, что правительство республики, если не окажет нам финансовую помощь, то есть сложности подготовки к летнему курортному сезону. От того, насколько будет удачным курортный сезон, зависит развитие не только Гагры и Гагрского района. Абхазия – курортная страна, и значит создавать условия для комфортного и безопасного отдыха в интересах каждого гражданина республики. До конца года Управление социального обеспечения столичной администрации перейдет в другое здание, более удобное и безопасное для пенсионеров и людей с ограниченными возможностями. Следующую перерегистрацию в конце года пенсионеры будут проходить в новом помещении. Рената Шакая продолжит тему. Процедура перерегистрации неработающих пенсионеров из числа жителей Абхазии, получающих российскую пенсию, для установления факта нахождения их в живых в столице началась 1 февраля и завершится 1 мая. Затем сведения о пенсионерах будут переданы в органы пенсионного фонда, что даст право на дальнейшую выплату пенсии Российской Федерации. Как и предполагалось, в первые дни в управлении соцобеспечения Сухума выстраиваются очереди. На сегодняшний день уже почти половина пенсионеров перерегистрировались. Сейчас ежедневно приходят до 350 человек, особенно много посетителей по утрам. Во второй половине дня их поменьше. При этом сама перерегистрация занимает от 7 до 10 минут. 8 тысяч человек получателей российской пенсии. Те люди, которые у нас проходят сейчас в феврале перерегистрацию, ее же должны пройти в декабре. Это не новшество, это с 2013 года. И условия вот тут действительно у нас, вы видите, какие кабинеты маленькие. Все послевоенные годы Управление социального обеспечения столичной администрации, расположенное по улице Имама Шамиля, доставляло массу неудобств жителям города. Во-первых, из-за его расположения, а также тем, что там не было никаких условий, чтобы пенсионеры и люди с ограниченными возможностями могли добраться до нужного им кабинета. До конца текущего года управление будет перенесено в более доступное и удобное место в центре столицы. По поручению главы администрации была составлена проектно-сметная документация на ремонт помещений 1-го этажа бывшей 2-й школы в городе Сухум для того, чтобы перевести сюда сотрудников Собеса. Получив техзадание от руководства Собеса, мы учли все их пожелания и разработали проектно-сметную документацию с учетом того, что здесь пенсионеры и люди с ограниченными возможностями. Мы предусмотрели пандус, будем расширять проемы,
будем делать все для их удобства. К примеру, в старом помещении управления социального обеспечения столичной администрации, не говоря уже о высоких ступеньках, коридоры такие узкие, что и молодой человек долго не простоит в обычной очереди. В новом здании будет установлена система электронной очереди, что позволит пенсионерам дожидаться своей очереди в комфортном зале ожидания. Отремонтировать необходимо более 1000 квадратов помещений. Тут будет около 16 кабинетов, плюс одно большое помещение, где будут сидеть операторы. Хотим внедрить систему электронной очереди для того, чтобы пенсионеры, приходя в это помещение, получали квиток с номером, который будут объявлять сотрудники, чтобы они не стали в живой очереди, а там будет такой зал ожидания, они будут просто сидеть и ждать своей очереди. Но благодаря администрации города нам вот обещают в ближайшее время, там 2-3 месяца, сделать нам хороший ремонт, создать условия. И мы очень благодарны. Нас переводят в другое здание. Оно большое, коридоры широкие, кабинеты большие. Поэтому я надеюсь, что к следующей регистрации, к декабрю месяца, уже вот такого столпотворения не будет. Если процедуру перерегистрации граждан Абхазии, получающих российскую пенсию, для установления факта нахождения в живых, пенсионеры проходят ежегодно, а иной раз и дважды в год, то с абхазской пенсией намного все проще. Со слов начальника управления соцобеспечения столичной администрации Наиры Бабылевой, перерегистрация получателей абхазской пенсии в последний раз была в 2013 году. Рената Шакай, Тимур Гугухи, Абхазское телевидение. Государственный русский театр драмы имени Фазиля Искандера с успехом выступил на закрытии 14-го международного театрального фестиваля «5 вечеров», посвященного памяти драматурга Александра Володина в Санкт-Петербурге. Русдрам представил искушенному зрителю культурной столицы России спектакль по одноименной пьесе Володина «5 вечеров» и получил заслуженное признание. Сегодня артистов во главе с руководителем театра Ираклием Хинтба принимали в Министерстве культуры Абхазии. Репортаж Налыковой. Герои одной из самых популярных пьес драматурга Александра Володина «5 вечеров» впервые появились на сцене Русдрама в апреле прошлого года. С тех пор спектакль о чувствах, над которыми не властно время, снискала преданную любовь абхазского зрителя и стал одной из самых востребованных постановок Русдрама. Но границы творчества, как известно, нужно расширять, и руководство Русского драматического театра это знают. Весной прошлого года генеральный директор театра Ираклий Хинтба обратился к театральному критику, главному редактору Петербургского театрального журнала и по совместительству арт-директору фестиваля «5 вечеров» Марине Дмитриевской с просьбой рассмотреть заявку на участие Русдрама в фестивале. И вот в сентябре поступило предложение принять участие в 14-м международном театральном фестивале «5 вечеров» имени драматурга Александра Володина в Санкт-Петербурге. Этот фестиваль отличается какой-то своей атмосферой, своей системой координат. Особенное. И попасть на этот фестиваль считается для любого театра очень престижным, важным. И вот такую статуэтку получить, это вот как, знаете, как золотую маску получить. Ею очень дорожат. И в очень небольшом количестве театров эта статуэтка сегодня есть. Вот в этом году в фестивале принимали участие театр имени Вахтангова, театр на Таганке, Московский ТЮЗ, приезжал туда и Кама Гинкас, и Генерета Яновская, и Санкт-Петербургские театры, и театр из Китая, и вот наш «5 вечеров», наш спектакль. Ираклий Хинтба рассказал о том, что изначальное решение поставить столь психологически сложный, в какой-то мере напряженный спектакль, пропитанный сильнейшими чувствами и эмоциями, которые, учитывая наш менталитет, принято скрывать, было не из легких. Но история любви, тонкой и пронзительной, не оставила равнодушным никого. После успеха на отечественной сцене боязнь принятия знаменитого спектакля, столь избалованной лучшими постановками публикой Санкт-Петербурга, все же присутствовала, признается руководитель театра. Но, как выяснилось, зря. Зал аплодировал стоя. И у нас здесь был успех, но в Санкт-Петербурге он был просто оглушительным. И зал стоял, и, кстати, единственный спектакль, на котором стоял на овация в конце, где стал зал, был наш спектакль. Это сказали нам те критики, которые там были, что вот такого приема не было ни у кого, ни у одного другого спектакля.
Хотя, конечно, были очень хорошие спектакли на этом фестивале. Спектакль «Пять вечеров» был поставлен молодым режиссером из Эстонии, выпускником ГИТИСа Антоном Киселюсом. Сложность постановки в Санкт-Петербурге еще и заключалась в том, что невероятные декорации, созданные главным художником-постановщиком Русдрама Виталием Кацба, было очень сложно перевести и установить на сцене практически за сутки. Еще сложнее было самим актерам. Это было их первое выступление в Санкт-Петербурге, да еще и на знаменитой сцене на Литейном. Мы очень боялись новой сцены, это всегда пугает. И когда мы только приехали, первое, что мы сделали, мы пошли посмотреть площадку. Немножко растерялись, но когда пришли утром, мы поняли, что площадка наша, и практически не было каких-то нюансов, таких, которые бы нас выбивали бы из работы. И спасибо, конечно, большому техническому персоналу, который это все подготовил для нас. После спектакля артистам был вручен скульптурный портрет Александра Володина, который, несомненно, станет одной из самых ценных реликвий Сухумского русского театра драмы. Министр культуры и охраны историко-культурного наследия Абхазии Эльвира Арсалия поздравила весь коллектив театра с таким знаменательным событием. Очень большая победа и очень хороший опыт для вас. Что важно отметить, что премьеры, которые проходят у нас с большим успехом, когда они подкреплены еще такой внешним резонансом, когда есть международная гастрольная деятельность, у вас есть свои друзья, поклонники, там, в других странах, в других городах, мне кажется, это необычно придает новых сил, еще больших сил для деятельности. Талант и потрясающую игру актеров по достоинству оценила не только публика культурной столицы России, но и маститые критики, такие как Марина Дмитриевская, Наталья Каминская, Оксана Кушляева и другие, которые после спектакля провели детальный разбор постановки, указав на ее сильные и слабые стороны. Ираклий Хиндба подчеркнул необходимость привлечения профессиональных критиков к работе театра в целом, так как объективная критика всегда залог успешного развития. На Алакове Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Представительство Россотрудничества в Абхазии объявляет о начале отборочной кампании 2018-2019 учебного года на поступление в российские образовательные организации. Прием заявок на Russia Study будет осуществляться до 25 февраля 2018 года включительно. При регистрации и оформлении заявки абитуриентам необходимо руководствоваться инструкцией, размещенной на официальном сайте представительства Россотрудничества в Абхазии. 14 февраля во многих странах мира отмечается День Святого Валентина. Праздник существует уже более 16 веков, и у него есть конкретный виновник – христианский священник Валентин. День всех влюбленных пришелся по душе и абхазской молодежи. Число его поклонников в нашей стране с каждым годом увеличивается. Сария Смыр сегодня пообщалась с некоторыми из них. Существует несколько легенд, связанных с именем Святого Валентина. Наиболее красивая, романтичная из них о христианском проповеднике, который тайно венчал легионеров Римской империи с их возлюбленными, несмотря на запрет императора Клавдия II. Этот праздник в каждой стране отмечается по-своему. Мы решили узнать, как День Святого Валентина встречают в нашей стране. В Абхазии этот день, как и в России, начали отмечать сравнительно недавно, в конце прошлого века. Возможно, этому дню у нас уделяют не столь большое внимание, но тем не менее есть и те, кто дарит друг другу подарки, поздравляет с праздником и уделяет больше внимания близким людям. В городе хоть и изредка, но можно встретить молодых людей с дизайнерскими подарками, охапками роз. Все не спешили обрадовать своих избранниц. Правда, на интервью из них мало кто согласился, подтверждая истину о том, что проявление чувств касается лишь твоих. Но нам все же удалось поговорить с некоторыми из них. Сегодня вот пришел выбрать цветы близкому своему человеку, сделать приятное. Самое главное — уважение друг к другу, и все будет у нас нормально. Будьте здоровы. Всех с праздником. Сделать приятно своему однокласснику, подарить им цветы, там шоколад, и что-нибудь такое еще хотим купить и подарить им на сегодняшний праздник. Затем наша съемочная группа направилась в магазин подарков и цветочные салоны. И здесь мы смогли узнать о последних тенденциях среди любителей дарить подарки. Как выяснилось, классические белые и алые розы, как и каждый год, стоят на первом месте. В качестве подарков в основном молодые ребята выбирают различные символы любви и нежности. Это мягкие игрушки, фарфоровые статуэтки, музыкальные шкатулки.
Прилавки цветочных магазинов буквально ломятся от разнообразия самых красивых и необычных букетов. Но пока покупателей здесь не так уж и много. С утра торговля неважная сегодня. Мы ожидали лучшего. В прошлом году было намного лучше. Влюбленных было много в прошлом году. В этом году что-то отстают. Правда, очередь за валентинками здесь все же образовалась. Продавщица в ларьке с открытками и воздушными шарами отшучивается. Остались еще возлюбленные, готовые делать подарки любимым. Открыточки покупают, шарики покупают. Вот с днем Валентина шарики есть. Покупают. День Святого Валентина – это еще один повод сделать приятное дорогому сердцу человеку. Но это не повод забывать о них в остальные дни. Об этом говорили все, кто сегодня покупал подарки своим близким людям. Сария Смыр, Беслан Джинджолия, Абхазское телевидение. И о погоде. По сообщению Гидрометцентра, завтра в Абхазии ожидается преимущественно ясная погода. Температура воздуха ночью плюс 3,8, днем плюс 11-16 градусов. Температура морской воды плюс 10 градусов. Информационный выпуск завершен. Я прощаюсь с вами. До встречи в эфире.